Джон на связи, ребятушки. Возможное решение проблемы будет таиться вот здесь. Поехали, поехали, едем. Мы едем сейчас. Сейчас скрип будет. Я думаю, скрип слышно. Это вот место, вот это, да, около этого же отверстия. Вот она, уголочек. Прям гуляет. Как бы так. Здесь получается точка есть, здесь две точки есть приварки, да? А на углу нету. И возможно это вот из-за этого. Вставляется вот эта вот приблуда, которая для снятия клипс. Ну, у меня она была под рукой. Упирается в уголок. Вот там. Надавливается на нее. И скрип пропадает.